Всем привет, дорогие друзья, с вами Максимилиан Джонс, и сегодня мы с вами отправимся исследовать скандинавский мир игры «Месть викингов». Это новенькая экшен-RPG, где мы с вами в роли бывшего тамплиера и нынешнего язычника попробуем вспомнить свои корни и победить всех. Так что давайте-ка, пожалуй, не будем ждать и приступим к игре. И прежде чем мы начнем, я хочу прояснить один момент. Я получил ключик, сыграл еще на самом старте, и, к сожалению, это было ужасно. Во-первых, здесь были разные языки, они потом это пофиксили, то есть оставили только английский, я не знаю, как это работало. Из-за этого, видимо, был баг, везде был placeholder вместо нормального текста, всегда скипались настройки графики. Ну, короче, происходила жесть, но разработчики пофиксили, и сейчас я вам покажу уже вторую часть, когда я уже второй раз попытался сыграть в данный проект. Давайте, вперед! Let me tell you a story of old. A tale of how the Vikings came to our homes, bringing their false gods and idols on ships made of crooked wood, riding atop of a rabid sea. They were savages, wild beasts that were let loose among the flock of God, killing and burning everything in their path. And so we raised our banners, took up arms, and we fought a holy war for our salvation. It was in the war against the heathens that I saw how cowardice had seeped into the hearts of men. Oh, how they would proclaim their faith and shower their pathetic ego in sacrifice and worthless oaths. And when the time came, the craven chose to renounce their god instead of defending the faith of their ancestors. They did not see that the Vikings were nothing more than beasts put before us as a test from God. At the end of my strengths, slipping into a state of unconsciousness and despair, I prayed to God for guidance, and he answered. He pointed me towards the salvation of my fellow men. God spoke to me through visions of a long-forgotten place that housed his most treasured relic, his gift left for his worthy Templars, the Holy Grail. With it and through God's direction, the monstrous designs of the Vikings were unraveled piece by piece. And in the wake of our rebirth, the people sought to thank God once more and to crown me as their ruler and his champion. In that same period, I rebuilt a new order of warriors, the new order of the Templar Knights, to serve as the lawful protectors of our empire, making sure through the power of the Grail that they would never falter in their duties. The task set before us by God was clear. A final crusade to wipe out the usurpers and proclaim once and for all that on earth and in the skies above, there is only one true God. We knew that their beliefs were strongly rooted, and so we knew to also strike at their very origins, taking into our ranks and into our faith their young ones that had not yet been corrupted by the calling of false gods. The children, after all, could be saved and spared by my vengeance. They could be taught the ways of the Lord and, just like us, be born again. Ну что ж, в начале игры нам предлагают с вами выбрать нашего персонажа, то есть его класс. У нас есть ближник, дальник. И так как я привык больше играть дальниками всегда, я, пожалуй, его и выберу. У нас здесь сразу рандомное имя. Думаю, все фанаты сериала «Викинги» и истории, в принципе, его вспомнят. Небольшое обучение. В принципе, я это все уже знаю. И, как я и говорил ранее, я до этого играл, пытался. Большинство текста здесь не было, и сейчас он хотя бы появился. Отлично. У нас хоть что-то появилось, хоть какой-то сюжет, мы понимаем, что происходит. Нас хотят разместить теперь. Они покончили со всеми остальными, и остались только мы в живых. Так. О! И, кстати, до этого ничего не падало ни с одного моба. Даже с этих сундучков не падало, точнее, с бочек. Интересно, сейчас упадет? О, ах,
Хрюка можно спасти? Нет. К сожалению, Хрюк умрет. Ладно. А с бочек что-нибудь падает? Нет, с бочек все так же ничего не падает. Видимо, это полный рандом, и мне тогда просто повезло. Ладно, у нас появилось задание, я хотя бы теперь понимаю, что надо сделать, это сбежать. В принципе, я до этого понимал, потому что оно подсвечивается. Все, не успели нас очистить от скверны. Что-то с водой не то. Я понимаю, что не на ультрах играем, но все же. Отлично. Так. Я наконец-то проснулся, иностранец. Точнее, странник. Так, ага. Шторм был. Отлично, мы пробудились. Видимо, лодочка наша разбилась. Так, у нас появился журнал, отлично. Хорошо. Думаю, все знакомые с скандинавской мифологией, в принципе, понимают, что здесь происходит. Кто этот персонаж Вотан и так далее, что это за вороны у нас здесь будут. Громы сохранили, у нас всего одно сохранение на костер. Вот это было обидно. Ладно, подберем все снаряжение. Надо теперь его экипировать. Арбалет или лук? Ну, скорее всего, лук, он побыстрее будет, чем арбалет. У нас появилось зелье. Ну, сразу его примем. Не знаю зачем, по-моему, у меня было полное здоровье, но я вспомнил обучение. Вот и наши два ворона, так что они нам предлагают. Ага, это местный лор они передают, оказывается, через эти сообщения. Хорошо. Наш первый враг. Да, это было, конечно, замечательно, но что поделать. Мне кажется, ближником будет намного интереснее играть. А как здесь уклоняться? Я что-то этот момент пропустил. Не могу же я просто стоять и стрелять из лука в упор. Но что я могу сказать по визуальному именно качеству, то игра выглядит неплохо. Конечно, на высоких она выглядит немножечко так корявенько, не знаю, мне кажется, это потоки, типа, или что, или это волны. Но здесь они выглядят ужасно. Сейчас попробую в настройки зайти и посмотреть, что из этого выйдет. Так, я поставил, в принципе, на ультры, и ничего не поменялось. Ну, ладно, видимо, это такой местный стиль, но у меня FPS просело, так что я, пожалуй, все-таки верну на просто высокие. От этого игра хуже не стала выглядеть абсолютно. В принципе, ну, выглядит интересненько. Вот, у нас что-то появилось, отлично. Это, видимо, наши навыки на Q, V и T. Ага, мы в доту играем, я понял. Враг даже не успевает мне нанести удар. Может, с арбалета попробовать пострелять? Будет, может, интересней. Попробуем. Мне кажется, или арбалет стреляет с той же самой скоростью, что и лук. И спасибо за большую паузу, когда меня в нее били. Спасибо за лор. Мне очень было интересно смотреть, когда меня бьют. 200 крови. Награда, отлично. Мы собираем кровь с вами. Кровь как раз таки христиан. Ой, осуждаем на всякий случай. Но думаю, с YouTube нас не забанят. Так. Так, мимо. Но здесь есть полная разрушаемость. Смотрите, я сбил факел. Не знаю, было ли так задумано, но я почти себя сжег. Кстати, это вообще прикольно выглядит. На самом деле, неожиданно. Надеюсь, это было не заскриптовано, а так все продумано. И супер удар, хорошо, попробуем. Но на луке его, походу, нету. Или есть. Сейчас попробую зажать. Мне нужен какой-нибудь враг. Враг в виде бочки.
Life Control. Ага, все, навыки появились, отлично. Мы можем их выбрать. Давайте горящую стрелу. Ага, нам всего дают на выбор два навыка, и мы выбираем один из них. Но я уже сделал горящую стрелу, место еще какое-то, а потом у нас на выбор еще 4 заклинания. Потом, видимо, быстрый доступ для всяких хилок. Ну, АСД, я не знаю, что-нибудь еще туда можно положить будет. А нормально, что ты у меня из воздуха появился, братан? Так, снова кровь христиан. Хотя, может, это тоже были язычники, я не уверен. Не зря разрушаем бочки, отлично, мне очень нравится. Столько лута с них падает. Ля ты крыса, вот я только сказал, что с них ничего не падает, как с них сразу же упало. Ай-яй, бежим, бежим, бежим. Ой, там что-то было интересное. Ладно, уже не надо. Прям сейчас, серьезно? Серьезно, прям сейчас ты решил? Я так понимаю, кровь это подхил наш, оказывается. Так, мертвые деревья. Смотрите, мы на себя его уронили, у нас это оглушение. Все как в реальной жизни, отлично. Небольшие квестики. Остановись, что ты хочешь от меня? Ага, это ошибка. То есть это мирный житель, отлично. Ты рыбак. И что-то они нам все ведают лор. А где сами-то квесты? Блин, стой, стой, погоди. Ну, что-то дальний бой меня совсем не впечатляет. Я просто стою и закликиваю. Я думаю, я хоть буду уклоняться, там еще что-то, прыгать во все стороны, отстреливаться, чтобы хоть какой-то экшен был. Я думаю, за ближника выглядит бой точно так же. Ты просто стоишь и закликиваешь его мышкой. Пока один оглушен. Я на него, смотрите, кстати, дерево уронил, удобненько. Теперь на себя. Так, я себе перегородил дорогу, я понял. Попробуем огненную стрелу. Я понял, вниз она не стреляет, окей. Зачем на себя деревья? Я не знаю, зачем я это делаю. У меня вроде по квесту ничего не было, у меня даже квеста нет. Просто иди куда хочешь. О, я на нем опробую свою стрелу огненную. Так. Неплохо, все подгорел. Новый уровень. Так, отлично. Что у нас дальше? Давайте с небес лучше стрелы. Попробуем. Смотрите, у нас есть два пути теперь. Ну, один тупиковый. И здесь у нас сундук. С золотом. Неплохо, неплохо. Повезло, повезло, как говорится. Что у нас дальше? Кровь. А, это уже драуги пошли. Мои любимые персонажи. Только я не помню, в Вальхейме-то я их видел? А, да, в Вальхейме. Нет, не в Вальхейме, точно. Я Кратосом их убивал, вот что я вспомнил. Но они совсем не отбиваются, вот вообще. То есть, если я просто начну вставать, стрелять, то ничего не поменяется. Где моя экшен-составляющая в этой игре? Что здесь происходит? Пока вроде красивая игра с интересным лором, но... Где... А, вот она, экшен-составляющая, только не кабаны, ненавижу их. Господи, а это бык. Нет, помогите. Черт. Сейчас мы отъедем, походу. Все, отъехали. Жесть какая. Нас просто забодал бык. Западал, конечно. У него 50 здоровья, он что, бессмертный? Его только навыками можно было победить. Ах, что же делать? Но это было прикольно, на самом деле. Это прикольный был враг. Кто-то еще там сзади драук, блин, ходит. Он, по-моему, здесь бесконечно возрождается.
либо очень долго ко мне шел. Я теперь понял, как эти два ребята умерли. Два ребята. Ага, мы нашли руну. Очень вовремя, когда нас бьет драук. Что бы выбрать? А, это повышение навыка. Очень интересно. Я вам не мешаю, мистер Драук? Нет? Окей. А можно потом посмотрю? Я сейчас убью его, ладно, я потом посмотрю, хорошо? Спасибо, игра, спасибо. Я понимаю, что здесь экшен, который я просил, но это не значит, что он должен быть постоянно. О, лиса. Что за монахи? Я не... Да, блин, ну ты серьезно, да вы надоели, дайте мне поговорить с людьми. А, так мне не больно. Я бессмертный в этот момент. Ладно, продолжай. Так, журнал императора. Первая страница. Отлично. Так, я не мешаю? О, вот теперь мешаю, я понял, все, извиняюсь. Я вас запачкал, да? Я это сделал не специально. У меня там был сундук. Я в сундук целился. Какого черта? Блин, что это за игра? Я убил священнослужителя. Блин, ну это бан. Мне кажется, бутылочный. Что здесь происходит? Ладно, в пса не попало. Я так понимаю, человек не может опустить лук ниже, он стреляет только перед собой, окей. Главное не стрелять в сундуки через людей. Это ни к чему доброму не приводит. Все, позитивные ребята. У нас здесь деревушечка, квестики, отлично. Угу. Нет, это просто разговоры. Что-то тусят, сидят. Нормально. Бо. Пизант. Ты кто? Пизант, я понял. Типа селянин. Окей. А вот и наш основной квест. Ванадис. Ну что ж, нам с вами открылся алтарь, и кровь мы собирали для того, чтобы покупать себе какие-то улучшения. Вот что оно для чего и было. Так, отлично. Теперь можем нажать буковку Г. Ага, это была суперспособность, которую я потратил впустую. Зачем вы подсвечиваете буковку Г? Если она сейчас не нужна, блин. Черт, надо было читать внимательно. Ну, что поделать. Ульфрик. Буревестник, ты что ли? А здесь у нас кто? Я ваша надежда. Я вас первый раз, женщина, вижу. Не знаю, почему вы так решили. А ты что скажешь мне? И я рад познакомиться, хоть тебе ничего не ответил. Но знай, что очень даже рад. Помогите селянам отбить деревню. Окей. Все, нас атакуют со всех сторон. Чем я бью? Почему? Что я рукой делаю? Что происходит? Я точно из лука стреляю? Я не уверен. Г, да, спасибо за буковку Г, и спасибо, я его... А, вот, теперь можно. Все, пошла жара. Ага, мы превратились, смотрите, в Тора. Да. Конечно, это была имба. Ничего зрелищного я здесь так и не увидел. Все, мы обычный человек. Да, у меня лука не было, но он стрелял руками, как из лука. Молодец, видимо, ногтями запулял в них. Ну все, пацаны, я спас вашу деревню. Нет, еще нет.
Мне кровь можно собрать, пожалуйста? Кровь врагов. Ребят, подвиньтесь, нет? Нет? Может, капельку. Ну и подавитесь ей. А мы пойдем дальше. Подсолнухи. Блин, сейчас бы семечек. Мне на всякий случай еще раз интересно, сколько у меня вот здесь урон. Ага, у меня же еще навыки появились, я забыл их прокачать. Ну давайте основной наш навык прокачаем. Сила это на хил поинтс влияет? На хил поинтс влияет, отлично. А это на что? На ману. Ну, пусть тоже будет на 3. Идеально. Мне больше интересно, я сильнее бью руками. Нет, только не он, только не бык. Блин. Мне кажется, я руками точно так же бью. Подожди, бык, я экипирую. Ай. Вот гадость. А он может этого сбить, интересно? Да, он сбивает его, смотрите. Сейчас он мне поможет. Опа, все, готов. Я про врага, а не про себя. Но у меня есть кровь. Мне не нужна праведная смерть. Точнее, правильная, как там, true. А, так я об эти шипы умер. Ой, господи. Все, смерть. Можно начинать игру заново, да? Ну, мне пришлось пробежать абсолютно все заново. И я вообще не понял, как это работает. Враги были на месте. Навыки у меня все скинулось, окей. Но какие-то сундуки уже были открыты, которые я открывал. Какие-то были закрыты. Основных персонажей нет. Я вообще не знаю, что происходит после смерти. И на нас повесили метку, которая уменьшает нам все, что только можно. Ее можно снять вот за денежку. Все, отлично, так. Все вкачали, окей, это камень. И, в принципе, можно идти обратно по квесту. То есть он скинулся, враги здесь остались? Или что происходит? Я не понимаю, откуда они взялись? Я еще даже квест не взял, они уже здесь. Так, надо его срочно взять, чтобы они заново появились, мне кажется. Все? Да, они заново появились, просто шикарно, спасибо. Можно мне 10 врагов, пожалуйста? У меня здоровья нет. Куда у меня навыки пропали? А, это я скинул, все, мне заново переучили, отлично. Я попробую другие навыки какие-нибудь. А, ребят, да вы охренели что ли? Вы там бесконечно или что происходит? В прошлый раз же не так было. Ребят, помогите мне. А, все, они сюда не идут. С меня лук сняли. Что вообще происходит? Так, неплохо. Да, да, отстаньте, у меня здесь бой идет. Что вы ко мне пристали? Да, господи, они заново. Это что такое? Что происходит? Зачем ты ко мне лезешь? Вот там. Ладно, гэшечку прожимаем. Гэшечку прожимаем. Что происходит? Я вообще не понимаю. Они что ли бесконечные теперь? Я не могу использовать. Вы мне только что скинули этот навык. То есть мне по квесту... Блин, они теперь и сюда заходят. А, FPS упал до 20, помогите. Что вообще происходит? Ладно, я попробую так, за денежки купить. Где эта штука была? Вот этот буст. Так, отлично. Да, да, отстаньте. Нет, нет, только не надо. Пожалуйста, ребят. Да, отстаньте со своей крови. Что ты ко мне? Да, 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 господи, что происходит? Все, я использую способность. Все, сейчас будет, ребята. Все, сейчас будет. Все, гэшечка прожалась, отлично. Давайте их размесим по-быстренькому. Так, они просто отлетают, окей. Все, куча крови. Все, конец. Фу, слава богу. О, это, конечно, была жесть. А
там бык где-то сейчас на меня выбежит еще. Да отстаньте, что вы ко мне прис... Да... Не нужны мне ваши награды. Все, играем дальше. Так, он как в Киберпанке сейчас персонажа изображал. Это косплей был. Он буковкой Т встал. Новые навыки. Что ты ко мне пристала, женщина? Не надо, не надо, я тут занят. А чем я занят? Ну, окей, улучшаем свой что? А, все, я мог выбрать новую награду, я понял. Ну, вот такой хочу, все. А, блин, это враги здесь? Вот это... Вечно здесь все персонажи просто не вовремя к тебе залезают. Коней зачем-то убили, зачем? Изверги. Все, переход на другую локацию или что? А, надо вернуться, наверное, в деревню? Или что? Что происходит? Оказывается, у нас здесь был еще один проход. Вот куда нам, наверное, надо. Ой, так, дверка закрылась. И кто у нас здесь? Тьфу ты. Самые обычные враги. А, понял. Вы толпой решили, да? Ну, и против толпы у меня есть всегда способ свой. Ребят, вы, может, нападать будете. Я понимаю, что вы там появляетесь, но давайте нападать еще при этом. Или что, мне каждому из вас надо подходить и особый подход находить? А вот, все, началось месиво, 20 FPS, 23. Нормально, держимся, держимся. You have the God's attention. Еще один остался где-то. And they may help you survive this. Все, готов, так, отлично, это, видимо, босс первый. Все викинги мертвы. Ну, ай, не сегодня, стой. Так у меня буковка Г есть, сейчас мы FPS понизим до 10, слабо? Блин, мне кто-то в ухо орёт, это рядом кто-то сидит, что ли? Блин, он дикого кабана призвал, но это все, это смерть, мне кажется. А, это почти смерть, кстати, да, действительно. Я, блин, в этом обличии суперспособностями пользоваться не могу. Ай, помогите. Так, тихо. Блин, нифига он ускорился. Ай, мимо. Давай здесь. У меня есть там еще, по-моему, что-то. Давай, денежка есть. Нет, есть денежка, только идти про... Нет. Как ноль? А я, блин, я способности скинул. Это что, все заново? Так, ребят, ладно, давайте на этом заканчивать, пожалуй, сегодняшнее прохождение и перейдем к мнению об этой игре. Вот мы с вами и сыграли в этот проект. И напоминаю, это не обзор, это лишь первый взгляд. То есть мы поиграли, составили какое-то мнение об этом, и на данный момент мнение у меня какое-то вообще неутешительное. Окей, ладно. Я получил ключик еще вчера. В принципе, я зашел в игру, но там все было в плейсхолдере, что-то лагалось, все настройки скипались и так далее. Но разработчики оперативненько все пофиксили еще прямо вчера, и сегодня еще добавили пару фиксов. И в принципе, окей, стало лучше, я хоть понимаю, здесь какой-то сюжет появился, здесь хоть текст появился, и понятно, что делать. Но во всем остальном, ну, не знаю. Графика неплохая, окей, согласен, есть свой стиль, очень даже симпатичный. Но что касаемо вот этой вот экшен-RPG составляющей, то это просто ужасно. Как вы видели, во-первых, я вам скажу. Так, навыки не прожимаются, когда вы атакуете. То есть, когда вы стреляете из лука, зажали, они не прожимаются. Вам надо перестать стрелять из лука, нажать на навык, и тогда он уже его использует. Не знаю, как это за воина выглядит, но за лучника боевка выглядит просто ужасно. Вы встаете, стреляете, ждете, пока враг подойдет в упор, продолжаете в него стрелять. И только изредка используете свои способности. Ну, потому что их неудобно вообще просто юзать. Это раз. Во-вторых, это суперспособность. Окей, она появилась. Там еще лагало, что-то еще что-то происходило, но FPS уронило. И я за этого Тора не мог не использовать никакую способность, ничего сделать. Я просто кликал, пока бык меня сзади кое-что со мной делал неприличное. И на шипы кидал.
Поэтому я, в принципе, и погиб. Не знаю, что еще сказать. Здесь есть лор, да, окей, Скандинавия, вот это все скандинавское, отлично, сейчас Вальхейм вышел недавно, прям, все, это пик популярности. Ну, именно то, чем является игра, это Action RPG, здесь это реализовано очень плохо. Надеюсь, Заближник это выглядит как-то по-другому. И еще хочу напомнить, что игра не находится в раннем доступе. Она не находится. То есть это все, это готовый продукт. Как мы видим, здесь обилие багов, какие-то вообще жесть происходит. Иногда FPS просто проседает до 20, особенно когда много огня. Когда используешь способности, там просто жесть творится. И еще там был язык, они добавили какой-то Google переводчик или не знаю, как это работает. Ну, типа, русский язык был, и из-за этого, скорее всего, вот эти плейсхолдеры они отменили, и теперь только на английском языке, так что это все равно в плюс. И порадовала меня, в принципе, озвучка. Здесь была неплохая озвучка, то есть она не ужасная, нормальная вообще, адекватная. В целом, игра-то неплохая, но играть в нее очень даже тяжело. Не знаю, что думаете вы, обязательно напишите в комментариях. Ну, а с вами был Максимилиан Джонс, подписывайтесь, ставьте лайки. Чао!